Вот так, Иван. В доме больше ничего нет. И продать нечего. Она болела чем-нибудь? Жаловалась на что-то? Поесть тебе надо чего-нибудь. Что-то аж в глазах потемнело. Пойду на море. Принесу что-нибудь. Ладно, мам. Не может она умереть. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, ох, не страдала б душа я в ее. Нечего вам зазря сапоги по морю топтать. Я без добычи не вернусь. Любишь жену? Люблю. Ладно, урать. Хоть еды принеси. Принесу и еды, и денег. И платье. Может, то и есть удача-то наша, а? Слышь, Иван. Как жить дальше будем?